Ночь, убогие ясли, нет окон, дверей, и вокруг ни убранства, ни вида. Здесь родился потомок великих царей, царь из рода и дома Давида. Пусть придворных певцов не слышны голоса и не славят младенца вельможи. Ему дивную песню поют небеса, восклицая: родился Сын Божий. Ни одежд, ни щита, ни земная нужда славы царственной не умолили. Над его колыбелью сияла звезда, и волхвы поклониться спешили. Всеобъемлющий дух, Бога вечного Сын, он до самой земли умолился, чтобы обнять ее любящим сердцем своим. И зло на ее вновь родится. Он недаром рожден был под звездным шатром. Даже все вифлеемские здания не вместили бы славы, что дивным ручьем разлилась по всему мирозданию. И Мария не прятала счастье свое. За младенца тревожась невольно, наклонилась над ним, а на сердце ее было радостно, скорбно и больно. Она вспомнила день. Ее свет осиял, когда в благовейном смущении она слушала речь, что ей ангел вещал о святом необычном рождении. Как рожденный Иисус от грехов мир спасет, навсегда победив смерть и тленье. Только гость умолчал, что на крест он взойдет, чтоб дать людям это спасенье. Как возжаждет крови этот народ, милосердие Творца отвергая. И как острое жало ей сердце пройдет, когда сын возопит, умирая: «Отче, отче, зачем ты оставил меня?» И в разгаре полдневного зноя не подаст ему влаги, и жара огня не погасит обильной слезою. Не укрыть ей с собой от побоев Христа, когда бить по щекам его станут, а стоять ей в слезах у подножья креста и смотреть, как его распинают. Не сказал, только рядом с собой притаил враг свое смертоносное жало. Он младенца убить в колыбели спешил, чтоб планета о нем не узнала. Но настанет тот день, когда в битве святой с ним сразится Христос в поединке и раздавит исчадие ада пятой. А пока что в предутренней дымке, в эту звездную ночь, когда юная мать неземное дитя пеленала, к нам на землю незримо сошла благодать, и пришло новой эры начало. Аминь.